Сегодня праздник. С днем рождения! С днем рождения! Кайфуй! С днем рождения! С днем рождения, Татьяна, поздравляем, что создала наш коллектив. Ведь он из маленьких Витят, прекрасных лебедей растет. Где только Вита не выступала, в ДК и в Пермском краю. И в Капотинке побывала, на берегу у моря танцевала. А в Питере были незабываемые дни, экскурсии, выступления. За все за это благодарны мы. Желаем крепкого здоровья и покорения новых творческих вершин. Я тебе желаю, чтобы у тебя было все хорошо, все долго, счастливо, чтобы у тебя были хорошие люди, тебе все время помогали, любила всех. И мы тебя тоже очень-очень любим. С днем рождения! Желаем счастья, здоровья, благополучия, радости, чтобы у вас все получалось. Вы мечтаете, все сбылось. Вы самый лучший директор на всем белом свете. Быть такой позитивной, настроенной. Мы вас уважаем, любим и ценим. Успехов в делах, успехов в работе, а самое главное, успехов твоих проектов. И всего самого-самого наилучшего. Большое вам спасибо, что подарили нам эту прекрасную, чудесную поездку в Санкт-Петербург. С днем рождения! Будьте счастливы! Мы вас очень любим. Желаю здоровья, счастья, исполнения желаний. Оставайся всегда такой смелой и веселой. Доброй. И открытой. Пусть твои глаза всегда светятся от счастья, жизнь тебе дарит только удачу, и пусть тебе всегда хватает мудрости, решимости, упорства для достижения своих поставленных целей. Ничего не бойся, мы всегда будем рядом, мы тебя поддержим, мы тебя любим и мы в тебя верим. Удачи тебе и всего-всего самого хорошего. Солнышко и хорошей погоды, здоровья и всех благ, Женского счастья, любви, гармонии и мудрости. С днем рождения! С днем рождения! Татьяна, дорогая, поздравляю тебя с днем рождения, присоединяюсь к всеобщему поздравлению. Желаю тебе, чтобы все задуманное тобой сбывалось, и вообще, чтобы этот год был наконец-таки самым лучшим в твоей жизни, чтобы вот куда бы ты ни пошла, везде был зеленый свет. Все у тебя получалось легко, как по маслу. Я тут заходил только что к Владимиру Владимировичу, он дал зеленый свет, говорит, все, у Богдановой будет по шоколаду. Пусть везде заходит, все гранты наши, говорит, ваши вернее. Поэтому все, я договорился. Давай, с днем рождения. Целую, обнимаю. Мы все тебя очень любим. Ты наш двигатель всего. Вечный двигатель, который не остановить. С днем рождения!